4 октября обновляется список игр месяца для подписчиков PlayStation Plus. И пора узнать, что это за игры и стоят ли они нашего внимания. Начнется октябрь с гоночной аркады Hot Wheels Unleashed. Всем любителям моделек автомобилей этой серии рекомендуется. Ведь в самой игре все реализовано так, будто вы реально приходите в магазин и выбираете, какую модельку вы заберете с собой на этот раз. При покупке автомобиля они также будут в упаковке, которую можно повертеть и посмотреть со всех сторон. Что же касается гоночной составляющей игры, то они тут также не подкачали и доступна нам как кастомизация внешнего вида модельки, а это изменение цвета и расположение наклеек, так и прокачка их за шестеренки. Также к каждому автомобилю будет информация о ее возможностях по типу скорости, мощности и управляемости, что мы привыкли видеть в аркадных гонках, к примеру, как в Асфальте. Только тут это реализовано гармонично, более понятно, да и в целом все пункты игры не перегружены и выполнены в минималистичном виде. Трассы имеют огромное разнообразие и также не отходят от стилистики серии Hot Wheels. Тут будут и препятствия, бустеры, трамплины и многое другое. А также для любителей сделать что-то свое, тут предусмотрен конструктор трассы, которую вы можете потом выложить в сеть или оставить себе. А также, если вам вдруг надоест, то перейдите в раздел пользовательских трасс, попытайтесь в них поиграть и, возможно, пожалеете об этом. В целом игрушка интересная, выполнена в своем стиле и явно даст положительных эмоций, что не свойственно жанру аркадных гонок. Далее идет продолжение зрелищного файтинга о супергероях, который выходит на новый уровень реализма и предложит вновь испытать в многоуровневых битвах известных персонажей вселенной DC. Injustice 2 является прямым продолжением первой части по сюжету. В данном проекте добавлена часть новых персонажей из вселенной DC, а некоторые были заменены, и теперь вашему вниманию представлено около 30 персонажей, за которых можно поиграть. За прохождение раундов вам будут давать монеты, которую можно потратить на кейсы, из которых в случайном порядке будет вам даваться лут для вашего персонажа. И тут он носит не только косметический характер, а дает некоторые свойства герою. К примеру, тут можно из обычного флэша превратиться в обратного и тому подобное. Но из-за того, что тут ввели идею мультивселенной, то идея с прокачкой внешки работает не везде. И если вы ни разу не играли в данный жанр или сам Injustice, то можете попробовать. Если вы искали файтинг, в котором не нужно запоминать длинные комбинации комбо и хотите в схватках больше веселья, чем детализации, то данный проект вам может понравиться. И завершает эту подборку игра, которую хвалят многие журналисты. Но как по мне, она скучноватая, и поиграть долго у меня не вышло. Но может быть, я ошибаюсь, и надо дать игре больше времени раскрыться. Сам же геймплей устроен так: на уровне у нас есть определенное количество врагов и условия, как их убрать. К примеру, либо мы будем с оружием, или чисто на кулаках. А фишка самой игры кроется в том, что пока мы не двигаемся, время будет остановлено, и стоит нам шевельнуться, время с такой же скоростью пойдет дальше. И это вам будет давать время на размышление своей тактики, а в это время будет полная тишина. Музыки никакой не будет, так что лучше приготовить свой любимый плейлист и под него проходить эту игру. А в случае успешного прохождения уровня будет надпись игры и озвучка, которая меня больше раздражала. Данный проект вам понравится, если вы любитель неспешной игры и сторонник тактических игр. Все представленные игры будут доступны с 4 октября, а на этом у меня пока что все. Всем спасибо за просмотр, играйте в хорошие игры, удачи и до нового выпуска.